Жильцы жалуются, что шум, какой-то гул идет из подвала. Пришли, правда, гул какой-то стоит. И гул идет как раз от ввода теплотрассы в подвал. Тут идет транзитка у нас. И вот от нее гул идет. Прямо аж вибрирует. Интересно. Дальше по теплотрассе уже шум прекращается. А вот именно ввод в дом будем вызывать теплоэнергию. Пусть разбирается.